Этот агроприем оптимальнее всего проводить. Я беру обычный ручной опрыскиватель. Здесь 1 литр. Абсолютно безвредный. Это заварить вот таких 2 пакетика. Здравствуйте, мои дорогие друзья, гости и подписчики моего канала, любители выращивания комнатных растений. В этом видео я дам вам несколько полезных советов и рекомендаций по выращиванию одного из самых популярных и любимых в народе комнатных растений – это денежное дерево. Также его еще называют толстянкой, ну а правильное его название ботаническое – это красула. Растение очень неприхотливое. В народе его любят как раз таки за то, что за ним не требуется какого-то сложного ухода. Однако нужно знать агротехнику и соблюдать правила определенные при выращивании данного растения. О них вам я сегодня и расскажу. Денежным деревом данное растение называется еще потому, что оно способно по народным поверьям и приметам притягивать энергию денег человеку, который ухаживает за данным растением, ну и, конечно, в дом, где оно растет. Первое, о чем вам сегодня я расскажу, это о прищипке и о формировании кроны данного растения, чтобы оно представляло собой такое, как бы вот небольшое деревце, пушистое, со множеством листиков, так как со временем, с возрастом оно способно сбрасывать листья, это его особенность, листья опадают со ствола растения, и оно приобретает форму деревца. И вот чтобы деревце было таким пушистым, красивым и ровным, существует такой прием, как прищипка. Сейчас вам покажу поближе, как правильно делать этот агроприем. Этот агроприем оптимальнее всего проводить в начале весны, то есть в начале марта. Итак, на концах каждого побега в этот период начинают появляться вот такие вот маленькие листочки. Их аккуратно берем и пальчиками прищипываем, убираем. Если такие листики имеют немножко переросший вид, то можно воспользоваться маленькими маникюрными ножницами и аккуратно подрезать и прищипнуть кончики растений, кончики побегов. В этом случае начинается их ветвление и образование большего количества листьев. Растение приобретает такой красивый вид похожего такого вот деревца, да, то есть вот этих листочков становится намного больше. Если не делать прищипку, то данные побеги, они постепенно вытягиваются и растение теряет свою декоративность. Вот смотрите, покажу вам вот на этом вот побеге, чтобы оно не перерастало, чтобы данный побег постепенно не превратился в оголенную такую ветку, свисающую вниз, можно воспользоваться ножницами и отрезать кончик. Вот этот вот пенечек трогать не нужно, он постепенно сам подсохнет и отвалится, а из пазухов каждого листочка образуется еще пара новых молодых листьев. Так проходим все растение, осматриваем и формируем из него правильную шаровидную форму. Если растение уже переросшее, имеет некрасивый вид и форму, его можно, конечно, обрезать более кардинально. Как обрезать красулу, у меня есть отдельное видео, вы можете его посмотреть, оно полностью посвящено обрезке и формированию запущенного кустика растения и превращению его в такое красивое, в ровное, симметричное растение. Поэтому сильно я в эту тему сегодня вдаваться не буду. Перехожу к следующей рекомендации, и это периодическое опрыскивание. Многие думают, что вот эти растения, они не требуют опрыскивания, так как они относятся к суккулентам. Они спокойно переносят сухой воздух, но тем не менее я все-таки рекомендую хотя бы 1 раз в неделю опрыскивать крону, листья растения просто из пульверизатора, но с добавлением перекиси водорода. Во-первых, это очищает листья от пыли. Пыль все равно появляется, как бы чисто у вас не было, все равно она обязательно осядет на листья растений. Поэтому опрыскивать рекомендую 1 раз в неделю теплой водой с добавлением перекиси водорода. Как я это делаю, сейчас я вам покажу. Я беру обычный ручной опрыскиватель. Здесь
1 литр воды комнатной температуры и добавляю 3% перекись водорода, которая продается в любой аптеке, в объем 1 литр примерно 2 столовых ложки. Я это делаю на глаз. Если вы это делаете впервые, то, конечно, рекомендую вам воспользоваться ложкой для того, чтобы правильно отмерить необходимый объем перекиси. Хорошо перемешиваю и опрыскиваю понемногу растения. Желательно так, конечно, чтобы везде попадала вода на все листики, и очищаются таким образом поверхность листьев. Растения лучше гораздо себя чувствуют. И, естественно, в природе, когда данное растение произрастает, то в этот период, а сейчас конец февраля, все равно происходят какие-то туманы, и многие думают, что вот растению совершенно не нужно опрыскивание. Нет, растению опрыскивание нужно, даже кактусам иногда нужно опрыскивание, особенно в такой период, по причине того, что все-таки растения иногда нуждаются в дополнительной влаге и очищению листьев от пыли. Ну а перекись водорода, которую мы добавляем в воду при опрыскивании, она также способствует тому, чтобы растение себя хорошо чувствовало. После добавления перекиси в воде повышается содержание кислорода, и данная вода с добавлением перекиси, она похожа, конечно, на дождевую воду. Вот когда происходит, особенно во время грозы, ионизация атмосферы, вот вода очень хорошо, ну так скажем, моделирует вот эту естественную влагу, которая попадает на растения в природных условиях. Ну и кроме этого еще перекись является таким как бы легким антисептиком. Если у вас растение, ну, данное растение практически никогда ничем не болеет, но все равно вот оно способно еще и в небольшой степени защитить растение от некоторых болезнетворных микроорганизмов. Опрыскивание также можно провести и почвой, в котором растет растение, чтобы на стволик попадало. При этом помните, что денежное дерево, вот красула, она не любит, особенно в зимний период, обильного полива. Если вы выращиваете это растение в комнатных условиях, то полив можно сократить вплоть до 1 раз в месяц. Достаточно для того, вот в зимний период, чтобы это растение хорошо себя чувствовало. Сейчас ему полив не нужен. Если попадет лишняя влага в ком земли, то растение, в принципе, может даже и погибнуть от загнивания корней. Поэтому помните, что данное растение, денежное дерево, поливаем в зимний период мы очень редко, 1 раз в месяц и в небольшом количестве. Если вы будете вот так иногда просто из опрыскивателя сбрызгивать верхний слой земли, то этого вполне будет достаточно. В летний период красулу нужно поливать гораздо чаще, как обычное комнатное растение, примерно 1 раз в неделю, но также в небольшом количестве. Третья рекомендация будет связана с борьбой с мошками или мушками. Еще их называют почвенные комарики. Это такие мелкие черные мошки, которые часто заводятся в комнатных растениях. Бывает, что они попадают с новой покупной землей. Бывает, мы их заносим с новыми растениями, особенно в летний период, в период активных пересадок, либо покупок растений. Бывает, что эти вредители появляются. С ними, конечно, нужно бороться, так как они вполне могут повредить растение вплоть до его гибели. И вот самый безопасный способ, которым можно воспользоваться, абсолютно безвредный, это заварить вот таких 2 пакетика. Это ромашка, обычная ромашка лекарственная, продается она опять же в любой аптеке. Берем 2 вот таких фильтр пакетика, заливаем горячей водой в объеме 1 литр. Остывает вода до комнатной температуры, и ее можно использовать как для опрыскивания комнатных растений, в том числе и рассады. Можно опрыскивать не только красул, но и другие комнатные растения. Очень хорошо данный раствор, данный настой защищает комнатные растения от вредителей, в том числе от этих самых
мошек и абсолютно безопасен для людей и также для домашних животных. Поэтому спокойно можно применять. Если мошек очень много, то, конечно, желательно еще и пролить земляной ком этим же раствором, хорошо полить растения, и это также поспособствует быстрому избавлению от мошек на комнатных растениях. Также можно этот раствор применять и для защиты рассады овощных и цветочных культур. Надеюсь, данное видео было вам интересно и полезно. Всем большое спасибо за просмотр. Хорошего вам цветения.